فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Валейкум ассалям ва рахматуллахи ва баракатух. В вопросе говорится, можно ли хлопать в ладошки детям и взрослым, например, играя с детьми, развлекая их. Так нельзя этого делать. Хлопать в ладошки – это из примет куфаров, а похоже на куфар и запрещено. والدليل على ذلك ما قوله تعالى وما كان صلاتهم عند البيت إن مكاء وتصدية إن مكاء وتصدية. Ай, это Аллах описывает, что положением язычников, которые в Каабе сидели, они мушрикин, что их не было ибада, игра была. Они что делали? Мука, как Ибн Аббас сказал, свистеть. Вот толстые хлопать. Это из них, свойств для них это язык мушрикин. Вот поэтому свистеть это харам. Это да, то, что, например, там свисти и так далее, эти вещи, это порицаемо, это из примет язычников или куфаров. То же самое толстые хлопать, это из примет куфаров. И хадис Абдулла ибн Умар, عند أبي داود في سننه وأحمد في مسنده من تشبه بقوم فهو منهم من تشبه بقوم فهو منهم. Кто будет похож на какой-то народ, он из них будет. Похож на мушрикин, на их на вещей, ты из них будешь. Вот поэтому Ляджна Дайма сказал, свистеть и хлопать это свойственно куфаров. Это нельзя. Вот поэтому такие вещи, хлопать и да, хлопать, играть такие хлоп и так далее, это порицается, это не мусульманский, это свойственно для куфаров, а мусульманин то, что не свойственно куфаров, такие вещи он не делает. Валлаху алям, убилляхи.